Итак, печь в изразцах. Производитель Hein, Чехия. Модель печи Барака. Это печь в отличие от стандартной комплектации, здесь было добавлено еще плюс один ряд в середине среднего как бы уровня и один ряд верхнего уровня керамики. Поэтому она такая получилась большая, презентабельная. То есть она очень достойно смотрится в этом интерьере. Так вот горит печь Hein Барака. Она сейчас полностью открытый приток. Если мы его регулируем, то пламя меняется.